Привет, друзья! С вами, как всегда, Алексей. Сегодня вам расскажу, если очень хочется камин, а трубы нету, как можно это сделать. Вот, например, два хозяева, два дома с трубами. Тоже так же, видимо, один установил, другой сделал потом. Трубы. Еще одна труба. Хотел показать заборы еще у нас, какие устанавливать. Вот есть такие двойные, между ними закладываются камни. Где-то сантиметров 20 толщины. А есть просто вот такие. Это одинарные. Засовывается такая пленка. Можно разных цветов. И все. Отлично выглядит. Очень даже симпатично. И калиточка такая. Друзья, минуту внимания. Хотел спросить, как вам новое название моего канала? Напишите в комментариях. Или лучше старые, Алексей. Показать у нас, если камины ставят, нет трубы для этого. Вот такие наружные трубы для камина. Есть комната, сразу раз на улицу и попер. Вот такая красота. Интересно, сколько стоит? Сейчас посмотрим в интернете. Камины, сколько стоят? Камины. Сортировка. Цена по возрастанию. Так, фильтр. Формат покупки. Купить сейчас. И вот смотрим. Это бэушные. А нам надо новые. Состояние новый. Окей. Все, поперли. Это только дверка, да? Ну вот самый дешевый такой. 250. Короче. Вот такой, например, 288 евро. Смотрим. 288 евро. Как он выглядит. Какая у него труба, мне интересно, толщиной. Получается так. Вот, например, нам нужна нержавеечка. Ищем нержавеечку. Вот такой комплект. Вот 9 метров. Мидгаубы. Вот такая труба. Здесь для прочистки. Все такое. И получается цена 1000 евро. Здесь тоже такая же труба. Где-то я посмотрел. Иду, короче. И навстречу мне парень идет с этого дома, который сейчас я вам трубу показывал. Я у него думаю спрошу, сколько стоит. Он говорит, вместе с монтажем, с работой, с камином 5000 евро ему это стало. Но если думаю саму делать, вот 1000 евро труба. Ну, камин более-менее такой бодренький. От 1000, наверное, стоит. Так что, ну, 1002 надо, самый такой экономный вариант. Ну, в принципе, почему нет? С вами был, как всегда, Алексей. Будьте здоровы. Берегите себя и своих близких. Пока, друзья. До новых замечательных встреч.